Дні почти одинаковые были. Обстрел, ты выезжаешь туда. Начинается эвакуация раненых. И ты заезжаешь, деревья повалены, все в вогні. Сидит мужчина. Ну, лет 35-40 на футбольном поле возле школы. И рыдает, прям захлеб. Мы ж подходим к нему, что случилось. Он поворачивается у него в руке кроссовок с ногой. Я, говорит, детей своих отпустил, говорит, погулять в футбол. Даже были моменты такие, что люди прыгали с, со своих этажей. Потому что ехала крыша у них. Мы в ночь выехали в патруль двумя машинами. А, спустились на Кирова, а там дом, который, в который был прилет, он весь горит. Ты едешь так метров где-то 100 от него, а у тебя жар чувствуется прямо в машине. И ты заезжаешь, деревья повалены, все в огне, машины все горят, именно вот много машин горело. И ты выходишь с машины, и такой едкий запах химии, его, наверное, ни с чем не перепутаешь. И ситуация такая, что человек кричит о том, что там человеку надо помощь, девушке. Я бегу, получается, без брони, с пистолетом, с аптечкой, и на меня бежит патруль наших ребят с автоматами в бронях, в касках. И они видят такую картину, я вижу, как у них поднимаются стволы на меня. Я им показываю, что я с аптечкой, типа, что типа все нормально. Ну все нормально, я оказал помощь. Мы перевязали турникетом ноги, ногу женщине. Потом ребята подошли, вторую ногу перевязали и ее загрузили. Вроде как уже выжила, но я, правда говоря, не знаю. Мы приехали тогда тоже на место обстрела. И мы наблюдаем такую картину. Сидит мужчина. Ну лет 35-40. На футбольном поле возле школы. И рыдает прям захлеб. Мы же подходим к нему, что случилось. Он поворачивается, у него в руке э, кроссовок с ногой. И мы, что, что случилось, что случилось. А мы видим, что еще есть след прилета. И он говорит, я, говорит, детей своих отпустил, говорит, погулять в футбол. Даже были моменты такие, что люди прыгали с, со своих этажей. Потому что ехала крыша у них. Обстрел идет, и ты наблюдаешь картину, по человеку попадает. Было такое. 23 числа нас собрали всех на нашей базе. Патрульных полицейских. Нам сказали, что началась война. Был краткий брифинг по поводу того, как кто может выехать, кто не может выехать, у кого какие желания есть. То есть можно было написать рапорт на увольнение сразу. Вот. Мы с моим другом Лешей решили, что мы никуда не поедем. Просто это было решение, что мы останемся защищать свой город. Все. В наши обязанности входило то недопущение мародерства. Это самая первая была обязанность. Ориентировали некоторые знакомые. Говорили, что задержали, именно сами задержали а, наводчика. Мы приезжаем, а там человек, у него был блокнотик с записями всяких цифр. Ну, я так понимаю, это данные местоположения. И такого человека ты доставляешь в райотдел, там уже им будут заниматься. Дальше дни почти одинаковые были. Обстрел, ты выезжаешь туда. Начинается эвакуация раненых. Потом в свободное время ты можешь, как мы делали, мы патрулировали город и общались с хабами, то есть с убежищами. Потом вообще Леша попал в плен. Там ситуация развернулась так. Один раз он поехал на эвакуацию на левый берег. Мы на левый берег не ездили. На левый берег ездил в основном ТОР и спецгруппы типа КОРТ. И Леша попросился с командиром батальона поехать на эвакуацию. И с ними пропала связь, если я не ошибаюсь, где-то в 2 часа дня или час. Насколько мне известно, на следующий день туда поехал КОРТ, зачистил места эти. Но ни, ни машины, ничего не нашли. Как он мне рассказывал, что они приехали, открыл, открылись двери брони, и подошли непонятные люди в военной форме и начали тыкать им оружие. Они, в общем, короче, не успели среагировать, кто это, что это. И получилось так, что у них оружие уже на них направлено, а у этих оружие лежит. 11 месяцев в ну, он пробыл, только недавно, грубо говоря, вернули его. Зашли русские к нам, а у нас на тот момент оружия уже не было. Я так понимаю, что оно было отвезено на Азовсталь. Мы услышали под зданием через, через эту же вентиляцию, что уже русские разговаривают. Что они, да, да, мы типа взяли точку, перешли дорогу. И начали, начали флешки закидывать. Ну, все это шумовые гранаты, я так понимаю. Потому что было несколько взрывов с разных входов. Слава Богу, они, по кому они не стреляли. И они зашли уже. Ну, сначала с матами, конечно же. Лежать. Ну, мы все легли. У нас была рация, мы в дежурную часть передали. И после этого уже, насколько я понимаю, там уже командира батальона разговаривал уже с их начальником, ну, командиром. Я вот понимаю так, что, наверное, поэтому мы как бы и живые, наверное. Мы с ними прожили, прожили одну ночь. Нам было запрещено выходить наверх, но внутри подвала, типа мы могли перемещаться. Было сказано так, что там дети, старики и женщины выходят на улицу, а мусора остаются здесь. И мы тут уже поняли, что что-то тут не так. Я свою напарницу, Таню, говорю, давай переодевайся, говорю, все, ты выкидывай удостоверение, говорю, ты теперь гражданское лицо, тебя уволили. Говорю, мы ее переодели по-быстрому. Заходят их военные, говорят, так, мусора сходятся в одну комнату теперь. И я думаю, ну все, это, наверное, братская могила, думаю, все, будем трупы. И говорят, так, всю тактику оставляем, все вещи снимаем, переодеваемся в гражданских, выходим на улицу, будем проверять всех. Но самое плохое, это что у меня нашли перчатки. Он говорит, э, людей, значит, я говорю, это нет, говорю, это перчатки. А перчатки у меня без набоя, без ничего, просто обычные перчатки. Ну, сейчас у полицейских тоже можете видеть их, они без набоек, ничего, обычные перчатки. Я говорю, нет, это для вождения, типа, чтобы э, руки не стирать. Он меня бьет, получается, в плечо прикладом. Начинает орать, тебя что, обнулить здесь или нет. А я аж говорю: нет, не надо, спокойным голосом, чтобы не провоцировать его ни на что. Вот. И он говорит: так, досматривай, говорит, если ничего не будет, говорит, пусть идет. Все так же работаю в патрульной полиции. Много полицейских, очень много полицейских, особенно которые из прифронтовых городов или от районов очень много полицейских, которые хотят э, поехать туда и выполнять какие-то второстепенные задачи, чтобы разгрузить армию. Очень много полицейских. Но, опять-таки, очень много, большой недост... недобор в полиции, я так считаю, мое мнение. Потому что есть такое, что экипаж один может зашиваться на разных вызовах, на разных задачах. А вот если бы было еще 2-3 человека, это было бы уже полегче. То есть мое мнение, что недостача патрульной полиции, поэтому мы не можем поехать выполнять боевые задачи. Сердце сталь, на самом деле, это отличная организация, наверное, одна из э, самых таких больших, про которую я знаю. Вернее, одна, про которую я знаю, которая действительно помогает защитникам Мариуполя. Не на бумаге, а реально помогает. То есть э, она помогает как и исполнением твоих желаний, так и исполнением э, в учебе помогает тебе в развитии спорта, здоровья. То есть во всех сферах она может тебе помочь. Я, допустим, пользуюсь несколькими, так скажем, привилегиями. Э -э, начиная от отдыха, заканчивая спортом и изучением английского, IT-сферы. То есть мне, я, да, в это включился, мне очень нравится. Это, наверное, лучшее, что может... Ну, что я пока почувствовал от, нашей, от наших людей, от нашей страны. Это, наверное, лучшая организация, которую я знаю.